Наше новогоднее танцевальное путешествие открывает композиция в стиле Катхак «Ниртата Данг», которую исполнят Ашвани и Светлана Нигам. В ней рассказывается о том, как на улицах Вриндавана Кришна танцует с Радой и другими пастушками. Этому прекрасному танцу аккомпанируют боги. Брахма трубит в раковину, Сарасвати поет, Шива играет на барабане дамару. Полубоги с небес осыпают всех цветами. Танец Кришны и Радхи пробуждает жизнь и наполняет ее дуновением весеннего бриза.
Нашу программу продолжает танцевальная композиция в стиле Одисси «Мокша», которую исполнит руководитель танцевального коллектива Одисси Джваннрити Виталина Лобыч и ее ученицы Виктория Лобыч и Анастасия Евстигнеева. «Мокша» означает освобождение, расширение кругозора, обретение спокойствия и чувство безопасности, ощущение удовлетворения от достигнутой цели и сила существовать и действовать. Освобождение будет достигнуто только тогда, когда невежество сменится знанием и будет отвергнуто все приходящее и иллюзорное. Tatinda
सर्वार्थ साधिके
शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। Композиция в стиле Бхаратанатьям, киртаном Панчакшара стотрам. Сюжет танца основан на прославлении 5 слогов мантры «Ом Нама Шивая». Я поклоняюсь умощенному пеплом, трехглазому Шиве, воплощенному в первом слоге «На», на груди которого покоится великий царь-змей. Я склоняюсь перед тем, чье тело омывают священные воды Ганги, и кто воплощен в слоге Ма. Я воспеваю синегорлого бога, воплощенного в слоге Ши, разрушителя, жертвоприношений Дакши, чье знамя украшено быком. Я падаю ниц перед трехглазым богом богов, воплощением слова Ва, чьи очи — солнце, луна и огонь. Я склоняюсь перед вечным Богом, обитающим в слоге Я, который обладает могучим луком Пинака. Хореография Шримати Джолсны Менон. Исполняют Дмитрий Змеев, руководитель танцевальной студии Натя Река, и его ученицы Юлия Орешонкова, Елизабет Паулютте, Светлана Степанова и Зоя Смирнова. Nagara
पंचाक्षरमिदं पुण्यं यः पठेत्
शिवसन्निधौ शिवलोकमवाप्नोति शिवे Продолжает наше праздничное путешествие танцевальная композиция в стиле кучипуди. В основе этой композиции лежит фрагмент из санскритской поэмы «Нараянием», автором которой является поэт и ученый XVI века Мелпатур Нараяна Бхаттари. Автор стиха мысленно обращается к Богу Кришне. «Впереди я вижу яркий свет, подобный чарующей гирлянде. Я словно окунаюсь в нектар, и все тело покрывается мурашками при виде божественного ребенка, окруженного святыми и прекрасными девами. Его черные волосы, собранные в тугой пучок, украшены драгоценными камнями и пером павлина. На груди красуется гирлянда из благоухающего гибискуса. Красивый белый тилок, украшающий его лоб, подобен молодому месяцу в ночном небе». Хореография доктора Вемпати Чинна Сатьям исполняет Вера Кришнарадж. अग्रे पश्यामि तेजो निविडतरकलायावळि लोकनीयम् अग्रे पश्यामि तेजो निविडतरकलायावळि लोकनीयम् पीयूष प्लावितोऽहम् तदनु तदुतरे दिव्यकिशोरदेशम्
परमसुखरसास्वाद रोमाञ्चिताङ्गे तारुण्यारम्भरम् परमसुखरसास्वाद रोमाञ्चिताङ्गे सुंदरी मंडलेशा नीलाभं कुञ्चितायं घनमवदतरं संयुक्तं चारुभुञ्जा घनमवदतरं संयुक्तं चारुभुञ्जा
श्रीरमणी कुछ दुर्गति श्रीरमणी कुछ दुर्गति सेवक जन मंदिर मंगारे सेवक जन मंदिर मंगारे श्रीरमणी कुछ दुर्गति Продолжает программу танцевальная композиция в стиле Катхак «Газель Джашн Бахар». В основу танца легло стихотворение на языке урду, раскрывающее особенный колорит поэтической культуры великих моголов. В танце говорится о том, что обязательно наступит время, когда птицы начнут петь совершенно по-особенному, распустятся цветы, и легкий ветерок разнесет повсюду их нежные ароматы. Хореография гуру Мунна Лал Шуклы исполняет Татьяна Назарова.
Сейчас вы увидите танцевальную композицию в стиле Бхаратанатьям, киртаном Адинае Канна, в котором изображен танец Кришны с пастушками. Если Кришна оставляет пастушек, они грустят, ищут его повсюду и вспоминают, насколько он смел и прекрасен. Кришна всегда возвращается к своим возлюбленным пастушкам, и вечно продолжается радостный танец во Вриндаване. Хореография Прия Венкатараман. Исполняют руководитель танцевальной школы Ревати Надежда Коврига и ее ученики Екатерина Назарова, Марина Судомоина и Анна Шершнева.
Сейчас в исполнении Элеоноры Петровой вы увидите танцевальную композицию в стиле Катхак «Кесария Балам». В основе этой танцевальной композиции лежит одна из самых известных народных песен, ставшая своеобразным гимном штата Раджастан. В ней рассказывается о красоте земли Раджастана и ее необычном оранжевом цвете – кесар. «Добро пожаловать в земли Раджастана» поется в песне. Хореография гуру Раджендра Гангани исполняет Элеонора Петрова. केसरिया बालम आवोज पधरो मारे दे मारू थारे देश में तौल पूजे तीन एक ढोलो दूज मारवन दो तीजो कसुमल रंग केसरिया बालम आवो
Танцевальная композиция в стиле Одиссе Бадья Паллави. Эта композиция передает настроение музыки, под которую исполняется. Танец Бадья Паллави подчеркивает ритмический рисунок композиции. Исполняют руководитель танцевального проекта Одиссе Елена Князева и ее ученица Мария Мельникова. Gadigin da, get the gadigin da, get the gadigin da, din da, din da, din sa ta din na ka din da, din da, din da, din sa ta din na ka din da, din da, din
da da din ta ta din na ka din da da din da da din da da din ta ta din na ka din ding ta din na ka ding ta din na ka ding ta din na ka ding ta din na ding ta din na ka ding ta din ding ta din na ka ding ta din na get ta ka ga ding da get ta ka ga ding da get ta ka ga ding ताजम झेड़ा कीणा झेणुता किडतक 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 ताजम झेणा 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 कीणा झेणुता jump taka jump ta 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 jump taka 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 jump ta jump taka jump hey ta jump taka jump hey ta jump taka jump ताजम झेणा कीणा झेणुता किडतक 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 ताजम झेणा कीणा झेणुता Jinam ta kinam ta ki ta ta rimi ta ding nak tak nak ta kit tak jinam ta kinam ta ki ta ta rimi ta ding nak ta kit tak jina ta kina ta kita ta rimi ta kina ta kita ta rimi ta jina ta kita ta kina jenu ta kina jenu ta kina jenu ta ta jina ta kita ta jina ta ta ri jina ta kita ta jina ta kiti ta ta kita ta kita ta kita ta kita ta ta ri jina ta kita ta jina ta ta ri jina ta kita ta jina ta kiti ta ta kita ta kita ta kita ta kita ta kita ta to ta lang ta tinga ta ta kina tiki to ta kina tiki to ta kina iti to ta ta ga digin ta ga digin ta ga digin ta dai ta ga digin ta ga digin ta ga digin ta dai ta ga digin ta ga digin ta ga digin ta dai
продолжает нашу новогоднюю программу танец в стиле Мохини-Аттам Шрути Мукачалам в исполнении Александры Водопьяновой. Это композиция чистого танца, где раскрывается техника и характерные особенности стиля Мохини-Аттам. Мукачалам посвящается Сарасвати, богине искусств и знаний. Хореография гуру Падмашри Бхарати Шиваджи.
Танцевальная композиция в стиле Одисси Аштапади Шрита Камаля из Гита-Говинда легендарного поэта XII века Джая Девы. О Хари, возлежащий на груди прекрасной Радхи, в твоих ушах серьги из клыков крокодила, твою грудь украшают гирлянды благоухающих цветов. О Кришна, ты сразил огромного змея Калию и станцевал у него на спине свой танец победы. О победитель злых демонов Маду, Мура и Нарака, ты величественно восседаешь на огромном орле Гаруде. Прекрасная Сита, дочь царя Джанаки, с огромной любовью возложила на твою шею цветочную гирлянду в знак ее вечной преданности. О сразивший в жестоком бою царя демонов Равану, слава тебе! Хореография гуру Келучарана Махапатра. Исполняют Ирина Комиссарова, Ирина Кирбаум, Мария Шмелева и Надежда Фролова.
танцевальная композиция в стиле Бхаратанатьям «Раса Лила». Танец раса, чувственный танец Кришны и пастушек Вриндавана, описан в 10-й песне классического санскритского текста Бхагавата Пурана. Этот священный танец является воплощением божественной любви. Прекрасный Кришна украшен гирляндой из нежных лепестков дерева туласи. Его сережки, усыпанные драгоценными камнями, сверкают, как звезды в темном небе. Исполняют артисты танцевальной студии Натьяшрама Мария Жильцова, Приянка Кумар, Алевтина Горчакова, Елена Гришкова, Елена Слепушкина, Наталья Федотова и Ольга Самойлова. Руководитель Ирина Искоростенская. Kena
И в заключение нашего новогоднего путешествия ансамбль «Чакар» представляет танец-ретроспективу по песням из кинофильмов разных лет на тему муджра. Это одна из наиболее популярных тем в индийском танцевальном наследии кинематографа. Красота и желанность женщины, внешний успех и сложные судьбы. Годы разные, а проблемы все те же. Исполняют Антонова Елена, Ануфриева Мария, Малахова Оксана, Смыслова Анастасия и Щербакова Ольга. Идея и хореография Селиверстовой Екатерины.
Thank you.